Одевай наушники. Вот мы запрашиваем. Раз, слышно? Слышно. Вот запрашиваем запуск. Угу. Микрофон внутри только? Да, на бахте. Ну, правильно, я про это и говорю, чтобы лишнего не было в эфире. Нет, вы можете в эфир выйти, если не могут. И желательно вот ногу туда поставить, потому что это вот главное управление у вас. Все, понял. Аэрогоризонт, да? Авиагоризонт. Самая система, это скорость воспринимается вот через давление, динамический поток. Это оборот, это заправка, это ремонт, это электрический очень. Это вариометр, уникальная скорость
Там же эта посадка с выключенкой идет, да, программа? Обязательно. А на нем мертвых людей можно сломать? Сколько самолет почитается? Ну, если на такой, на небольшой горочке, такой, для ощущения, с непривычки. Надо тренироваться. А вот эти вот все фигуры вышли в пилотаже, которые бочки там, и бельманы, ветры.